оказались разнообразны изнутри. Да, здесь, конечно, было хорошо, но после одного случая все пошло наперекосяк. Все началось с того, как пропала одна из дочерей Фогли. Как известно, тогда вся семья как-то поздним вечером гуляли по своему саду, а дочь просто взяла и пропала. Это были тяжелые времена для такого человека, как Фогель. Он всегда был жизнерадостным, и тогда он впал в глубочайшую депрессию. Он даже закрыл сказочное королевство для свободного посещения. А затем было множество допросов, расследований. Фогелю так все это надоело, но он держался. После похищения он сразу же обратился в полицию, в детективное агентство, но это ни к чему не привело. Совершенно никаких улик. Но в конце концов все обернулось тем, что пропал сам один из детективов. В итоге во дворце и по территории были размещены камеры наблюдения, и более того, даже в воздуховодах оставили датчики движения. Вот так вот наступил конец спокойной жизни Фогельта и его семьи. Со временем, конечно, все кое-как утихло, но уже было не как раньше. Все-таки это глубокая потеря. Затем в сказочном королевстве стали нанимать охрану, потому что в саду начали появляться всякие хулиганы, которые занимались в нем поначалу вандализмом. Возможно, это именно те люди, которые и разрушили этот дворец. Точнее, это они есть, но на допросе, зачем они это делали, отказались отвечать. Но сказали, что об этом может рассказать сам Фогель II, который куда-то мгновенно исчез вместе со своей семьей и придворными. Это произошло после убийства главного слуги короля. Спустя несколько дней после преступления весь дворец внезапно опустел. Фогель и семья сбежали, почти ничего не забрав из замка. Дворец и вся его территория полностью осталась без присмотра. А потом пришли вандалы, и дальше ты уже знаешь. Сложно понять, от чего же семья сбежала. Они могли сбежать либо от вандалов, либо потому, что они могли совершить эти убийства. Но я не могу поверить, что они могли такое сделать. Они точно не могли это сделать. Я-то их знаю. Я был знаком со всеми. Но я, конечно, могу предположить одну сумасшедшую старуху, тещу короля. Но я уверен, что даже она не убийца. Во всей этой истории еще кое-что примет. В королевстве были те самые игрушки, о которых ходят мифы, что они якобы оживают и так далее. Звали их вроде Froggy, Kitty, Кроко и какие-то там гномы. В общем, однажды один охранник заметил, что они будто бы ходят по ночам. И он даже рассказал методику защиты от них. Его отправили к психиатру на проверку. Затем пришел второй, молчал первое время. Потом после убийства он рассказал о том, как слышал, что слугу убил Фрогги. По телефону там слышал. Его стали подозревать и в течение 3 дней не выпускали с территории замка. Но детектив заявил, вот угадай, что он заявил. Как ни странно, но да, и детектив еще пытался что-то там доказать. Да что ты рассказываешь? И вообще, зачем тебе это? Где тебе это пригодится? Ладно, слушай. Короче говоря, если придет Фрогги, то вырубай свет. Мол, он слепой и не сможет тебя в темноте увидеть. Но не находись там, где светло. Он тебя там увидит и нападет. Насчет Кити и Крока, они очень хорошо видят в темноте. И тебе нужно включать свет, когда они приходят. Это вроде как ослепляет их. Бред, да? А вот по гномов что-то говорится о музыкальной шкатулке. Ее зачем-то нужно заводить для них. Больше ничего не могу сказать. Все. Ах, да, еще кое-что о философе. Он ведь там не шумит у себя в мастерской, а то мало ли. Сегодня днем он опять напился и орал что-то про проклятие и хризантему. Потом еще какой-то шум поднял. Наверное, на полдворца было слышно. Честно, вообще не вслушался, что он там орал. Он порой такой ересь несет по плеть. О, видишь на столе шкатулочку? Я решил ее тебе занести. Будет скучно, можешь довести ее. Но не забывай о работе. Не посвящай шкатулочке много времени.